Если все эти переговоры рухнут, а они могут рухнуть, вот, на мой взгляд, вообще нужна тотальная совершенно война. Вот, по уничтожению всей инфраструктуры, так сказать, да, и в первую очередь энергетики, вот, потому что от этого зависит очень многое. Если вы вдруг узнаете какую-то информацию, которая, как вы считаете, нашего зрителя или вашего читателя может как-то напугать, или вот в этой войне внесет неправильную краску некое разочарование, вы эту информацию оставите при себе. В рамках воєнного інформаційного времени. А я вам зараз все покажу і розкажу. А саме яку інформацію намагаються приховати пропагандисти і чого ж бояться, як чорт ладену. Бо повірте, ці кадри дійсно шокують. Мішки для Ми дуже їх тобто зібрали, відвезли, ростув. Шучки привезли обратно, постирали, знову собрали и так далее. Але до цього відвертого зізнання, яке розбиває на шмаття брехню путінських пропагандистів про патірнієт, я повернуся, бо розпочну з того, що стукають зна тепер не лише російські пропагандисти. Спеціальний представник Сполучених Штатів Америки з питань близького сходу той, що стів Вітков заявив, що жителі окупованих територій проголосували на референдумі за те, щоб бути під контролем Росії. Про це він сказав в ефірі телеканалу Fox News Sunday. Вітков заявив, що ця думка поширена виключно на Росії. Цитую. У самій Росії існує думка, що ці території є російськими, тому що там відбулися референдуми, які виправдовують ці дії. Ну а тепер хто б показав йому це відео? Як же відбувався цей референдум? Ну, ось це. Речі, потім Вітков зазначив, що не стає насправді ні на бік Росії, ні на бік України, і наголосив, що перш за все необхідно встановити суть проблеми. Тож, як бачите, тепер і за океаном не все так однозначно. Звісно, продовжують вперювати свою ахінею і рупери бункерного. У них на порядку денному зустріч та переговори в Саудівській Аравії, які відбулися у закритому режимі. Ну, это нетрудно было предсказать насчет закрытого режима и насчет того, что, в общем, не все так, так сказать, быстро будет разворачиваться, потому что вопросы сложные. Вот, позиции насчет сторон, они практически несовместимы по многим вопросам. Вот поэтому тут ожидать, что что-то такое, так сказать, как-то быстро двинется, было бы странно. Ну и закрытость этих всех консультаций тоже, она очевидна. По встрече американцев с украинцами действительно никаких утечек нет, с американской стороны вообще ничего практически нету. Но украинская сторона сказала, что конструктивно, как бы, да, все содержательно, и речь шла о защите энергообъектов. Если бы мы тотально как бы, уничтожали все энергообъекты, включая вывод из строя атомных станций, ну, дела пошли бы, может быть, даже быстрее. Почему? Потому что многие, многие способы ведения войны э, Украины, они зависят от наличия электроэнергии. Та же самая сборка как бы, дронов, зарядка батарей, как бы, связь там, и все, что с этим связано. Вот, то есть, это очень значит, болезненный вопрос. И если, например, скажем, ничего не получится, вот на мой личный взгляд, если все эти переговоры рухнут, а они могут рухнуть... Вот, на мой взгляд, вообще нужна тотальная совершенно война. Вот, по уничтожению всей инфраструктуры, так сказать, да, и в первую очередь энергетики, вот, потому что от этого зависит очень многое. Ну а еще интереснее, были такие заявы. Не оставим без нашего постоянного внимания решения задачи денацификации того государства, которое остается под контролем киевского режима, законодательно и физически истребляющего, истребляющего все русское язык, культуру, СМИ каноническое православие в прямое грубейшее нарушение статьи 1 Устава ООН и международных обязательств Украины при полном попустительстве и пособничестве со стороны государств Европы, которые на всех углах, кроме украинского, как я уже сказал, кричат о своей приверженности соблюдению прав человека и прав меньшинств. Но Украина это другое. Это выкормленные нацисты для очередной попытки поставить под российские нацистские знамена всю Европу для войны против Российской Федерации. Але не перемовинами єдиними, бо пропагандисти ніяк не заспокояться, що нас продовжують підтримувати європейські партнери. І от стало відомо, що країни-партнери коаліції дронів ухвалили рішення про виділення 20 мільйонів євро зі спільного фонду на закупку розвідувальних БПЛА тактичного рівня для сил оборони. Про це повідомляє прес служба міністерства оборони. Поставка розвідувальних БПЛА очікується вже впродовж трьох місяців. Европа блефует, но она реально блефует. Да, потенциально у Европы огромный мобилизационный потенциал. Да, там живет, так сказать, там, сколько там, миллиард человек, ну, не миллиард, так сказать, 500 миллионов, или, я не знаю, сколько, в районе 500, по-моему, да? Ну, побольше там, по-моему, 600-700. Да, да, как бы есть у них и деньги, и, так сказать, и экономика, и все такое прочее, но... Это как бы ну, в идеале, что называется. Да? А для того, чтобы все это организовать в единую, монолитно действующую, эффективную военную машину Железної так сказать, да, и планами, для этого ні у них ні ни так сказать, да ні волі. А поки рупери бункерного біснується, нагадаю, коаліцію дронів сформували у лютому 2024-го під час 19-ї зустрічі у форматі Рамштайн. Цю ідею запропонувала Латвія. Ну і разом з Великою Британією вони і координують роботу ініціативи. Та зараз у ній налічується вже 18 країн: Латвія, Велика Британія, Австралія, Чехія, Данія, Франція, Естонія, а також Італія, Нова Зеландія, Канада, Литва, Люксембург, Нідерланди, Норвегія, Польща, Німеччина, Швеція. Та Україна. До речі, про Европу згадав не только Міхеєв, который регулярно продукует фейки, а еще один так называемый экспертешка. Те заявления, которые звучат от европейцев, с одной стороны, вроде пропускать мимо ушей их нельзя, потому что эти люди неадекватны больные, но при этом у них есть ресурсы в руках, которые они могут использовать. Вот министр обороны Великобритании говорит. У русских нет права вето на то, кто будет размещать, какие войска на территории Украины. И все время называют это почему-то миротворческими войсками. Миротворцев может вести Организация Объединенных Наций. Мы там наложим э, вето на принятие этого решения в Совете Безопасности. Я думаю, даже и американцы, скорее всего, наложат вето, если это будет односторонняя какая-то франко-британская инициатива. И все остальное, они-то их могут назвать как угодно. Для нас это будет, будут наемники, иностранный войнский контингент в зоне проведения специальной военной операции со всеми вытекающими последствиями, они это должны понять. Я, может быть, скажу не очень приятную вещь. Но из-за того, что каждый предыдущий раз, когда они пытались эскалировать, они не получали по голове. Потому что если бы на каждом из витков эскалации они чувствовали угрозу лично для себя, для собственного населения, для собственной экономики, я вас уверяю, что на третьей, четвертой стадии они уже начали задумываться. Вот сейчас очень важный момент, еще не поздно. Смотрите, они, будучи либеральными, по своей сути, правительствами, правительствами, которые до этого там плакали из-за того, что, я не знаю, там маленькой девочке не дают стать маленьким мальчиком. Тем часом, мережу разрывает відверте зізнання російського військового эксперта Максима Климова. Ну, такого собі эксперта, але далі без коментарів. Дивимося. Вот Настя Белка, у нее был эпизод, видео, там увращение там сборы и так далее. То есть там ну, желающий на канал зайдите, посмотрите. Очень тяжелое видео. И она рассказывает историю просто. В числе прочих грузов они привезли небольшое количество мешков для трупов. И говорит, там была плохая очень ситуация. То есть там с той стороны люди решили, что им привезут много. И тут они приехали, немножко выдали. Ну и, короче, там, там нехороший разговор был с военнослужащими. И говорит, мне потом один звонит. Ну, Говорит, вы нас извините. Он говорит, мы просто устали их отстирывать. Мешки для трупов. Мы очень устали их отстирывать. То есть собрали, отвезли в Ростов. Мешочки привезли обратно, постирали, снова собрали. И тогда... И вот она правда про путинскую СВО, правда, яку все ще приховують на головних телеекранах Росії. Але, як бачимо, втомилися замовчувати, доведені до тотального розпачу російські задблогери та воєнкори. До речі, допомагають руйнувати фейки путіністів і самі громадяни Федерації, бо вони теж доведені до відчаю. Бо поки на московських телевізійних помийках розповідають про неіснуючі злочини та Начебто мародерство Збройних сил України на Курщині грабують домівки росіян та мародерять самі путінські вояки. Ми то звісно з вами це бачили на наших територіях, на тих, де ступала нога окупанта. Але ж громадяни федерації це заперечували, аж раптом картина маслом. Віда буде наші воєнні зайшли там. пожалуйста. Это дядя Витя Кравченко. Смотри, что нужно. Он... Вот, все. Не знаю, что они искали здесь. Ну как вот дом оставлять вот так вот и уезжать? Пожалуйста, дом закрытый полностью. О, вот. Пожалуйста. Вон спиртное лежит. Все. Вот это вот наши такие военные молодцы, защищают нас. Чужие дома лазят. И у меня в доме были тоже насрали все. Везде у нас что Ну что здесь можно искать? Здесь ничего нет, только одежда и все. Вот. Як вам напишіть у коментарях? Ну а підсумовуючи цей випуск, я лише додам, якщо вам здається, що росіяни вже давно і остаточно пробили дно, повірте, вони вміють постукати із нього. Як вам таке? А от в Єкатеринбурзі біля православного храму влаштували пропагандистську акцію. Уявіть, там встановили 16-метрову копію газової труби, якою російські військові нібито пробралися у місто суджа на Курщині. Далі Попереджаю, може знудити, але ось вона сьогоднішня Росія і Російська церква. Ось цей Катеринбурзький митрополит запропонував росіянам вповзати в цю трубу і повсти на територію храму через копію суджанської труби, щоб пройти ці 16 метрів і відчути подвиг героїв. Кита сім'я любимий, нам звісний храм. крови в Екатеринбурге, а вот это труба, та самая легендарная газовая труба, в которой наши герои-защитники прошли 16 километров, она теперь стоит у нас в Екатеринбурге, есть возможность, начиная со вторника, подойти, посмотреть и пройти по ней 16 метров для того, чтобы прочувствовать и оценить, а что пережили и что сделали ради защиты нашей Родины, наши ребята, наши герои некоторое время назад. Я приглашаю вас посетить это место. Спосіб російська православна церква долучилася до пропагандистської кампанії, в рамках якої з операції російських військ у суджі нині намагаються зліпити велику перемогу. Хоча насправді багато учасників цієї операції дістали хімічні опіки легень, ну або взагалі задихнулися по дорозі. До речі, я маю і цьому підтвердження, і кадри, які вам більше не покаже ніхто. Бо ось як виглядають легені так званих героїв. уже сколько, дня 3-4 на следующий часа. Это после трубы 4 дня все равно легкие вот такие закрытые. Конечно. И мы с этим боремся. Это... еще отсроченные последствия, еще неизвестно какие. И одышка сегодня не присутствует именно из-за этого всего. разумеется. разумеется. Господи, помимо. Вообще в целом излечиться. как это все очистить? Первый раз такое. А. Это вообще в мире первый раз. И а не потом знаю, некоторые и... уже будут рассказывать, что они трубу прошли. Вот, вот кто прошел трубу, вот у них вот такие легкие сейчас. И последствия еще любые ну, да, как ну, какие сейчас, будут. То есть это вот такие легкие. А ну, покажи я... теперь хорошие, нормальные я легкие. Нормального обычные. человека покажи. Ну, а да. вот. вот? Сейчас это покажем легкие. Вот легкие обычного человека, у которого чуть-чуть была пневмония. Ну она... Просто есть, вот не какая не разница это? У... Господи помилуй. Дай Бог, здоров'я. Здоров Тож я вкотре нагадую: у Кремлі продовжують спотворювати правду. Своєю чергою, російська православна церква давно стала інструментом Кремля в ось цій ідеологічній обробці населення Російської Федерації, ну а також в пропаганді війни та культивуванні ненависті до України. Ця релігійна організація не має нічого спільного з християнством. Меня что удивляет, сегодня с утра женщину встретил. Она меня узнала, говорит, Владимир Дович, а когда домой можно вернуться? Я, говорит, из Курской области, Рыльска. Когда уже домой можно вернуться? И я думаю, что... А я не могу ответить на этот вопрос. Да, врага-то мы откинем. Все усилено, не разорвавшиеся снаряды, минирование. И, конечно, людям хочется вернуться домой. А я уж не говорю, что ряд населенных пунктов практически стерт с лица земли. И враг, уходя, и утюжит страшно, и взрывает все, что может. Но и мины всюду. Просто всюду мины. Поэтому... А людям хочется домой, а у кого хозяйство, им хочется и к земле, и как раз сезон начинается. А опасно, очень опасно. И ты понимаешь, как долго еще будет эхо войны? Вот будет греметь. А ми ж з вами давайте попри все і далі підтримувати наші сили оборони, щоб вони відправляли окупантів туди, де їм місце. Бо воно точно не на нашій українській землі. Ну а хто знову постукає з нам на болотах? Розкажу у наступному випуску. Тож тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити. І залишайте свої лайки та коментарі. І нагадую, бережіть себе, бережіть Україну. І побачимось.